Ребята, я всех вас приветствую. Сегодня 12 ноября. Я уже 4 раза был на льду, но у нас пришла оттепель, и я решил еще раз съездить, захарился. Так сказать, до закрыть сезон воды гораздо больше, чем я был в прошлый раз здесь. Прям на порядок больше, я прям по берегу вижу сантиметров на 20 больше. Но это не говорит о том, что мы не поймаем рыбу. Мы приехали с дядей Колей вот на этой машине. У нас была очень интересная история. У нас из 5 3 шпильки на колесе отломилось. Мы все утро провели на шиномонтажке. Какие-то там шпильки от Патриота, что-то подпиливал и туда, ну короче, впихивал. Ладно, это долго объяснять. Какой Патриот? Крузака? А, с крузака шпильки? С крузака шпильки, короче, подпиливал, туда их загнал. Ну ладно, мы доехали на рыбалку, и это хорошо. Он вообще ни разу не рыбак нигде. Он приехал чисто отдохнуть. Но иногда он начал рыбачить, стареет. Раньше сроду не рыбачил. Ладно, короче. Че, короче. Время обед. Полетели на реку уже, на воду быстрее. Потому что уже, блин, так все утро промотали. Солнце уже вон где. Время час дня. Осталось рыбачить 4 часа. Выше заходи. Нифига себе. Выше, выше заходи. Выше по течению. В целом плевал. Видишь, подъем воды был очень сильный. Может быть, он сдвинулся с подъемом. Ну, сейчас поклевок вообще ни одной не было. Интересно. Нет, куда нормально надо ставить. О, вот он, первая поклевка. Первый есть. Нормальный, хороший рыбак. Такой средний. 25 сантиметров. Красивый. Первая поклевка на самом выбросе. Ну, видишь, где рыба есть, она клюет. Просто его не было здесь. Он глубже ушел. Видишь, уже зима, по сути. Лед на озерах стоит, он еще глубже ушел. Он стоял вот как мы стоим, а он еще глубже бахнул. Ну вот. Вот он, попался. Сел. Хороший, что ли, сел. Что я поднять его не могу. Да, добрый вообще хорек. Добрый хорек. Сел. О, красавец какой. Смотрите. Ох, какой цветом вот это вот ноябрьский переливается, ё-моё. Красавчик вообще. И взял уверенно. Так, сейчас. О, поймал.
Малюрка? Да не особо. Такой. Но вот подручейника. Такой. Не крупный, не мелкий. Пытается. Еще заснял? Я же мучу, камни передвигаю. Там всякие тараканы плывут, он подходит. Как прикормка, грубо говоря. Вот он. Да бля! Ну как, хорошая же поклевка. Хорошо клюнул мимо. Ты как так-то, друг? Ну ты чё? Ну поклевка офигительная. Просто офигительная. Опа! Вот он. О. Вот он, взял. Хорошо взял. Прям раз такой. Притопил. Ты вообще первый раз в жизни так ловишь хариуса, да? Ну да. Ну, мелкий, правда. Есть! Наконец-то, ё-моё. Клевал. Поймал, ну, блин. Да, мелочь. И это мелочь дергает. Если вот такая херовая реализация, это стопудово мелочь. Он нормальный все равно, он бах взял. Это блин, дыр. Крокодила. Еще один, смотри-ка, ё-моё. Ёп. То клевали, подсечь не мог. Сейчас смотри. Пошли реализованные поклевки. Тут мельче сильно. Ну помельче, да. Так, ладно. Колямба пошел. Короче, греться. Он говорит, у него кукушки замерзли. Не знаю, не, костюм ничего, не опреновый. Не замерзли, пойдет. Здесь тоже так под берегом борозда. Но мелковато все равно по колено. Чуть выше колена. О, ребята, трофейный завалился. Трофейный, походу, завалился. Ну, близко к этому. Да, хорошая вообще харизина. Хороший, ребят. Под тридцатник. Да, 29-30. И сорвался. Прям в подсаке отвалился. Хороший, резина взял. Долго я его стоял, качал. Долго прям. Ну да, тридцатник. Хороший.
По рыбалке довольно-таки непросто было. Ну, мы приехали в час, пока собрались, пока туда-сюда. Ну, после обеда, грубо говоря, порыбачили. Ну, несколько хороших рызов, ну и мелочь. Поклевки были. Ой, извиняюсь. Что-то прям сон рубит. Устали мы. Своими заменами шпилек всеми. Рано встали сегодня. Поклевки были. Много поклевок на самом деле. Но Хариус еле живой. Он прям уже все, зимний режим, 12 ноября. Завтра 13. Ну прям так. Прямо скажем, неактивно сегодня клевал. Хотя вот мужики говорят, сегодня вообще не клюет. Вот вчера клевало. Ну, как обычно. Вчера и завтра. Будем надеяться, что завтра будет клевать. Пока я посижу еще у костра, посушусь. Увидимся утром. Доброе утро, ребята. Что, приключения продолжаются. У нас сел аккумулятор на вот этой волшебной машине, которую он для рыбалки использует, для всяких путешествий. Range Rover Sport на пневме. Еще и на МТ-шных колесах. Летом часто нет. Часто на зиме. Вчера были рыбаки, потому что был выходной. Сегодня никого не будет. Сегодня понедельник. Аккумулятор сел. Нормально. Так что пойдет, наверное, Коля в деревню. Решил ночью зарядить телефон. Зарядил. Молодец. А второй аккумулятор мы не взяли. Зато... еще и мясо у нас сожрало. Какое-то животное. Это подальше маленько убери эту фигню. Но не все. Причем интересно, курицу не съела, а съела свинину, блин. И колбасу не тронула. Подозрительно. Но странно. Ладно, что, разберемся. Обычное дело, когда я еду с Колей, всегда примерно вот так. Бывает и хуже. Ну, такие приколюхи бывают, что даже рассказывать не буду. Да. Ну что, пора костюм одевать. Уже 8:30. Выходить надо. Хариусы ждут. Я вот не знаю, мормышку мне менять или не менять. Не знаю, мормышку менять или с этой идти. Я так и не понял. На нее вроде клюет. И на твою вроде клюет. Непонятно. Но вот поклевок только дофига холостых было. Вчера. Так. Ух. Есть. Вот он, неплохой. Есть, неплохой кружок. Пойдет. Долго стоял. Еще не сразу. У меня лисы, точнее лиса, утащила кан. Я его так и не нашел, прикиньте, ребята, ночью. Мясо часть съела, решетку уперла. Но самое, блин, хреновое, что утащила кан. И вот я теперь вот с такой вот сумкой. Пипец. Хорошо, хоть из-под посуды сумка была. Уже за дно зацепился.
О, хороший, хороший попал. Есть. Хороший хорезок. Я думал, первый раз в одно зацепился, нет. Взял. Хорошенький такой. Нормальный хариус. Да, вот только с сумкой с этой, конечно, с каном было гораздо удобнее. Она воды напитывает себя пипец сколько. Вообще пипец. Так и непонятно по мормышкам. Че ставить? Вроде на ту поклевки, на эту поклевки. Непонятно вообще, что мне надо. Опять поклевка была. Была еще одна. Вот он, еще один. Небольшенький. Небольшенький. 20 сантиметров. 21. Это вроде клюет, и на эту мормышку, и на ту вроде клюет. Хрен поймешь, короче. Что им надо. Какую лучше. Где есть, он все равно клюнет. Не понял я пока разницы. Пока разница. Еще один подряд, смотрите. Вот небольшенький. Подряд. Поклевочки. Прикольно. Какая поклевка? Какая-то дурацкая. С водом в сторону. О, нет, как тоже небольшой. Что-то так задрыгался, как будто капец. Хороший. Ну, такой 21 сантиметр. Небольшенький. Ну что, по факту рыба нет-нет поклевывает, только тут. Сейчас опять мормышку поменял. С мужиками поговорил, обрыбились, кто один, кто два, короче, поймали. Коля поймал одного, я поймал 10 штук, но мелочь. 2 нормальных, 8 мелких, мелковатых рызок. Но это лучше, чем ничего. Домой скоро уже часа через 4 ехать. Поэтому я решил ноги не бить. Там плес вообще ни одной поклевки. Место вроде хорошее, так-то перспективно. Ни одной поклевки не было. Вообще. Просто нет. И все. О! Ну вот, наконец-то, ё-моё. Хороший клюнул. Ха! Паш молодец. Паш молодец. Ты не сильно хорош, такой средний. Ну, блин, вообще не клюет. Мы ту сторону всю прошли, одного мелкого поймал, эту сторону всю. Наконец-то клюнул. 25 сантиметров. Стандартный средний хорез. Ну-ка, чуть-чуть еще сместись ко мне. Чуть-чуть. Я сейчас ушел чуть глубже. Здесь глубина. Вот здесь они должны быть, по идее. Самое место. Вот он стоять. О, вот он. Ну, такой средний. Кажется, на глубину не хватает. Да.
Ну, чуть-чуть поплавок подними, сантиметров. А я не подниму, у меня тут связка. А, ну туда так. Пизда. А я думал, ты сейчас брякнешься. Я камеру включил заранее. И вновь продолжает собой. И сердцу тревожно в груди. Михариус такой скотина. Не хочет никак он плевать. Так. О, ё-моё, я, блин, не заснял, что ли? Ну, камеру не включил. 2 подряд поймали мелких. Коля поймал. И потом, короче, я просто на него смотрю, по руке чувствую, бах, зацепился. Ну, мелкий. Оба. Ребята, хороший взял. Шел. Взял. Паруска. Долго шел. Коля уже на парковку пошел. Я говорю, я сейчас еще тут дойду. И вот он взялся. Парусок. Так. Куда его положить? Клюнул все-таки. Столько времени не клевал, блин. Весь свал прошли. Клюнул. Да, что-то мало его. Маловато его все-таки здесь. Что, ребята, все, собираемся. Вот он результат. Но это не вся рыба, половину мы съели вчера вечером, и соленую, и на гриле. Ну вот то, что везем домой. Вот такой вот трудовой результат сегодня. Прям даже еще тяжелее, чем вчера. Но вот пару штук хороших. Ну вот прям такие 28-29 сантиметров. Прям такие под тридцатники. Ну 29 где-то. Тридцатников нет. Ну и мелкие, как бы и средненькие такие хорюски. Ну как бы ладно. Пойдет трудовой выезд. Закрытие сезона открытой воды окончательно. Я уже 4 раза был на льду. И вот все-таки решил съездить за Хариусом. Ну, маловато его. Был подъем воды. И вот после подъема стало хуже, чем вот до подъема. Поэтому прям ощутимо хуже. Ну, может быть, место неудачно выбрали. Ну, уже не важно. Уже порыбачили, надо ехать домой. Но результат вот есть. Мужики сегодня приезжали. Тоже что-то 1-2 поймали и уехали в обед. Здесь не клюет. Может быть, где-то в другом месте лучше. Ну, ладно. Как есть, так есть. Душу отвел, и то хорошо. Ладно, сезон закрыт. Теперь только лед. Всем пока.